Всем привет, друзья! С вами ваш дизайнер интерьера Синчугов Александр. И сегодня у меня в гостях студия Фанера Дизайн. Привет! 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 Это Родион и Миша. И сегодня мы будем делать самостоятельно мебель из фанеры. Да, сегодня мы принесли очень крутой проект стола-консоли, который мы разработали специально, когда Саша пригласил нас на свой канал. И сегодня мы должны все это собрать. Миша, добавь пару слов. Ну а в конце чертежи этого стола с готовым раскроем мы готовы вам предоставить абсолютно бесплатно. Да, ссылки будут в описании под видео, вы просто сможете скачать файл и отдать на производство. Вам напилят точно такие же образцы, которые вы сможете сами собрать. Итак, давайте мы быстро расскажем, что мы сейчас будем делать. Мы принесли с собой заготовки, которые мы напилили с помощью станка ЧПУ. Дизайн наш авторский, мы разработали модель и сейчас просто будем ее уже собирать. Сейчас Миша расскажет, как он будет осуществлять сборку. Рассказывать особенно нечего. Здесь очень маленькое количество деталей фанеры и совсем немного крепежных деталей. Они будут скреплять все слои фанеры вместе и стягиваться гайкой с помощью шестигранника и шуруповерта. Да, сверло-конфирмат для того, чтобы рассверливать некоторые отверстия, но их будет совсем немного. Родион, у меня всегда была вообще в голове фраза про фанеру над Парижем, и я всегда считал, что фанера — это супер какой-то дешевый, дурацкий материал. Но в ходе моих поездок на фабрики, производство мебели, сантехники, я вижу, что самые крутые бренды вообще, итальянские, американские, европейские, используют фанеру в своей мебели. Почему? В чем прикол фанеры вообще? Расскажи мне. Да, Саша, совершенно верно. Во-первых, с таким клише нам постоянно приходится сталкиваться и проводить такую разъяснительную работу. Это вовсе не то же самое, что МДФ или ОСБ или другие какие-то древесно-стружечные материалы. То есть фанера — это в чистом виде дерево, это натуральное дерево, которое нарезается прямо с древесины тонкими слоями, которые называются шпон, и затем этот шпон проклеивается экологичным клеем. И именно такую фанеру используют в производстве мебели. Существуют разные виды фанеры, менее экологичные, которые используются для проектирования, например, скейт-парков или каких-то уличных пространств, скамеек, лежаков и так далее. Но вот эта фанера, которую мы используем, это суперэкологичная фанера именно для производства мебели. Для меня фанера, как для дизайнера, да, это закладные в стенах для телевизоров, для мебели и так далее. То есть ее используют под гипсокартон, чтобы усилить именно несущую способность стены. Я думаю, что там используется дешевая фанера, либо, опять же, ОСБ. Да, так и есть. Используется более дешевая фанера, на которой много сучков. Вы можете видеть, что вот на этой фанере их практически нет, поскольку это высший сорт фанеры. Да. Но также могу сказать, что, допустим, из бетона тоже можно делать несущие конструкции, а можно делать и предметы интерьера. На самом деле сейчас супер популярный скандинавский дизайн, он вообще проник во все, на всех итальянских выставках очень много скандинавов, Норвегия, Дания, Швеция, вообще все скандинавы, они используют именно экологичные натуральные материалы. Что у фанеры с экологичностью? Да, фанера — это очень экологичный материал, потому что это просто шпон дерева, срез дерева, склеенный экологичным клеем. Все, там больше ничего нет. Дальше вы можете покрыть ее разными растворами и так далее. Материалы. Разной степени токсичности. Да, вы можете оставить ее просто в таком виде, отшлифовать и оставить чистое дерево. Это будет максимально экологичный материал. Существует фанера, которая используется для уличных изделий, как я уже говорил, для того, чтобы она не подвергалась воздействиям природных осадков, да, она покрывается всякими более химическими составами, но мы сейчас говорим про интерьерную мебельную фанеру, да, с которой можно делать фасады, можно делать полы, потолки, все что угодно. У нас собрана наша консоль, и теперь мы что будем делать? Сейчас мы будем покрывать ее лаком. Обычно в наших проектах мы покрываем все наши поверхности в 2 слоя и рекомендуем делать это вам также.
Но сейчас в целях ускорения процесса Radeon покроет только в один слой, пошкурит и покроет в один слой. А какие вообще варианты покрытия бывают? Это может быть лак на водной основе, это может быть воск, это может быть масло льняное. Прекрасный вариант для такой красивой поверхности. Мне просто гораздо больше нравится именно паркет под маслом, под воском, чем под лаком, потому что он не такой блестящий. Мне кажется, все-таки лак немножко так дешевит материал. Мы специально выбираем, кстати говоря, матовый лак. Это, ну, может быть, не так просто найти его в городе, но, в принципе, если постараться, то можно. Он делает очень такое мягкое свечение всех этих полосочек. Как определяется вот себестоимость такого материала? То есть как закупается та самая фанера? Ну, вообще надо сказать, что фанера достаточно дорогой материал по сравнению с МДФ, по сравнению с ЛДСП. В общем-то, один лист фанеры продается листами, стоит где-то 1700 рублей. А это какой размер? Это размер 1,5 на 1,5 метра. 1,5 на 1,5. Тут надо сказать, что фанера бывает разного качества. Здесь мы видим фанеру высокого класса, то есть поверхность ее очень чистая, она ровная, она шлифованная. Фанера ниже классом, она обязательно будет в сучках и, в общем-то, выглядеть будет не очень. Это похоже на паркетную, опять же, историю, где есть сортировка, там мимо сучков и так далее. Какое самое крутое дерево для фанеры? Это, конечно, береза. Она прочная, она не имеет смоляного запаха и, в общем-то, подходит для мебели идеально. Самое хреновое тогда какая? Скорее всего, тополь китайский. Китайский тополь. Конечно же. Похуже классом, чем береза, это сосна, это ель, хвойные, любые породы. Но также можно какой-то импортный. Я знаю, что просто вот то, что все связано с деревом, очень любят говорить, у нас какое-то эстонское сырье, там из Прибалтики. Есть действительно в других странах хорошие образцы фанеры. Про Эстонию, Прибалтику, наверное, я знаю меньше, но японская фанера с цветными проставками между слоями — это, конечно, самое дорогое, что можно только найти. Наверняка оно стоит дороже, чем золото. Обратите внимание, как лак меняет вообще цвет, тон, как они по-другому начинают играть. Лак делает полоски более контрастными. Светлые полоски становятся более светлыми, темные полоски становятся, соответственно, более темными. И в целом вся вот эта полосатость, она очень сильно проявляется. Мы закончили наш экспресс-вариант. Такая вот крутое интерьерное изделие. Но у меня вопрос, почему мне что-то такое не купить просто в Икее? В чем прикол? Ну, в принципе, ты можешь что-то подобное купить в Икее или в другом магазине. Во-первых, это кастомная вещь, то есть это штучный экземпляр. Если вы придете в квартиру, обставленную Икеей, вы сразу же увидите всю эту мебель, которая у всех. Это, во-первых. Во-вторых, большинство мебели, которая в Икее делается, это все-таки там из ДСП, а здесь мы имеем натуральный шпон. Линейки такие же в Икее, они гораздо дороже. На самом деле знаю, что мой канал смотрят дизайнеры, начинающие и прогрессивные дизайнеры. И с помощью ребят вы можете сделать какую-то коллаборацию и разработать дизайн, а с помощью ребят его реализовать. Сколько в итоге получается стоимость этого изделия? За сколько я могу его купить себе домой? Лично у нас вы можете купить за 15 тысяч. То есть порядок 15 тысяч? Да, вполне. Мы даем вам чертежи этого стола абсолютно бесплатно. Также по ссылке в описании вы найдете список крепежных элементов, которые нужно купить, чтобы его собрать. Ну и в целом верим в ваши силы, упорство и настойчивость. У вас получится не хуже, чем у нас, а может быть даже лучше. На этом все. Пока-пока. Подписывайтесь обязательно на Сашин канал и на наш Facebook и Instagram.